никакого монтажа. Все так, как бы вы видели своими глазами. Проект независимого видеопортала tvbalti.md. Своими глазами. Энергетического комплекса коммунальных предприятий и группы бюджетных учреждений в настоящем осеннем зимнем периоде фактически началась после окончания отопительного периода прошлого года. Ведется согласно плану мероприятий, утвержденных распоряжением Примара 153 от 25.06. В данном распоряжении определено, что с целью мониторинга выполнения плана мероприятий руководители предприятий обязаны представлять управление коммунального хозяйства ежемесячно 1 и 15 числу в период подготовки информацию о степени исполнения утвержденных работ. Вопросы, связанные с подготовкой коммунального хозяйства к предстоящему осенне-зимнему периоду, первая реакция, в предстоящем осенне-зимнему периоде систематически рассматривается на проводимых еженедельных совещаниях с руководителями предприятий энергетического комплекса и коммунальных предприятий. В результате проведенного анализа представленной предприятиями и учреждениями информации, кроме этого, в ходе подготовки подведомственных объектов предстоящего осенне-зимнего периода установлено, что запланированное распоряжением номер 153 работы по состоянию на 1 октября имеет следующий процент выполнения. Четнор 98, Термогаз был пропуск, сейчас читаю 65, филиал Белреднор пока пропуск, филиал Белсгаз 57, ЖКХ 53, АП-канал 67, ДРСУ 46, троллейбусное управление 73, Глорин инженеринг 75, водоустройство и озеленение 29,4, гостиница Белс 57,14, управление образования, молодежи и спорта пока пропуск, служба здравоохранения 96, отдел культуры 100. Исходя из того, что есть пропуски, процент средний подготовки к состоянию на первое я вам назвать не могу. И это меня сильно тревожит. Значит, в соответствии, как я сказал, в соответствии со 153-м распоряжением мы должны были быть готовы к отопительному сезону к 15 октября. Осталось уже меньше 2 недель. Значит, поэтому я вылез первым с тем, чтобы вы знали, какими цифрами мы располагаем. Чтобы вы знали, в своих докладах сегодня нужно ориентироваться на этот вопрос, исходя из вот этого положения. А положение в целом относительно прошлых лет намного хуже. Мы в прошлом году 100% готовности имели в половине предприятий, и то невыполнение и то отставание от плана было обосновано тем, что это работа в большей степени регламентная, это касалось троллейбусного управления и газового хозяйства, срок которых выходил за пределы 15 октября, было связано с спецификой предприятия, доходил до 15 ноября. В этом году картинка намного хуже. И что настораживает, то что это два основных наших фора, это ДРСУ и БИО, имеют такой маленький коэффициент выполнения.